Так, всем привет! Сегодня решил снять такое видео. Буду менять ремень генератора и поклиновый ремень. Вот на такой машине. Машина старенькая, но мы на работу на ней ездим. Вот. Почему решил снять это видео? Да хотел посмотреть в интернете, как меняется здесь ремень. Ничего не нашел. Здесь такая система, что здесь два ремня. Один вот он идет. Видно, нет, вот генератора ремень идет, он первый. И вот второй ремень идет. Он идет, значит, на помпу и на кондиционер. Вот он стоит, компрессор кондиционера. Ну, короче, два ремня. Весь интернет облазил. Везде стоит один ремень. Второго я так и не нашел. Ну, чтобы двигатель с двумя ремнями. Если, ну, конечно, в описании набираю, есть такой двигатель. Но вот видео почему-то нет. Чтобы снять ремень генератора, потом поклиновый. Ну, даже если, допустим, генератор только снять, надо сначала вот этот ремень снимать. Потому что тот ремень стоит за ним. Там он два шкифа стоит. Там, не знаю, там, это видно, не видно. Так, ну ладно, приступим. Для начала я вот снял уже колесо. Снял вот защита. Вот она лежит, вот здесь стояла. Так, дальше что? Вот там, значит, вот там стоит генератор. Вот генератор. Там сверху болт натяжителя генератора. Я его открутил, ослабил, вернее, не открутил. Сейчас ослабил. И теперь берем монтажку вот сюда, засовываем в этот пазик. И ослабляем генератор. Вот таким макаром. Вот так вот. О, все. Пожалуйста, ослабил. Все, вот ремень болтается. Вот он ремень. Все. Его уже можно снять. Но чтобы его снять, надо снять теперь поклиновый ремень. Вот он. Чтобы снять поклиновый ремень, в принципе, тут ничего сложного нет. Вот натяжитель стоит, вот он. Да, еще не сказал, почему меняю. Какой-то из ремней у меня свистит. Не знаю из какой. При заводе машины он подсвистывает. Ну, решил оба поменять. Но только что может быть, что это даже свистит ролик вот этот. На вид ремни вроде бы ничего такие. Ну вот, короче, сейчас буду менять вот этот ремень. И потом, значит, вот этот ремень. Вот он. Так, ну ладно, погнали. Сейчас показывать не буду, потому что сюда камеру не поставить. Покажу сам процесс. Продолжаем дальше. Оказывается, на этой машине, чтобы снять вот этот поклиновый ремень, вот я его ослабил. Так, и тут у меня заглючила камера. Ролик здесь не самонатяжной, или как он там называется, не знаю. Он держится здесь на двух болтах. Вот этот один болт нижний видно, и там еще второй сверху. Эти два болта нужно открутить, ослабить, и ролик подать вверх. Он ослабнет. И потом, чтобы его ставить, это все нужно делать в обратном порядке. Ну, короче, вот такой ролик. Так, вот эти ремни. Это вот поклиновый ремень, а это ремень генератора. Что тут у нас написано? Made in Korea. Брал их в Экзите. В принципе, недорогие эти ремни. Как бы я выбирал не я, позвонил, они сами там выбрали. Сказали, вроде ничего, хорошее походит. Так, ну ладно, будем ставить. Так, значит, будем ставить. Снимаем этот ремень, вот этот. Снял ремень. Проверим на вид, вроде ничего такой.
Даже очень ничего. Ну, ладно. Ничего, ну что-то свистит. Ставим новый ремень. Удобно тут, конечно, мне. Ну ладно. Один ремень одел. Будем одевать другой. Так, значит. Фу, блин. Так, значит, вот, все одел. Этот ремень одел. И он. Вот он. Это ремень генератора у нас. Я его одел. Этот одел. Так, генератор сейчас монтажкой сверху как-нибудь. Его верну на место. Натяну, значит, его. А этот ремень сверху сейчас надавлю. Так. И вот эта площадочка. Вот. Вот ее сюда нажимаешь. Сейчас что-нибудь сюда вот упру. Надавлю. И все. Вот натянуто. Вот я уже чуть его потянул. Ну, в принципе, ладно. Сейчас натяну. Сюда надавлю. А генератор вот в это место вот засуну монтажку. И в ту сторону его тоже также надавлю. И вот этот болт опять затяну. Вот здесь вот его не видно. Болт натяжителя затяну. И все, в принципе, да. Сейчас соберу, покажу. Все поставил, все натянул. Вот это значит, как я натягивал натяжитель ролика. Гайки немножко подтянул. Взял вот киянку, сюда наставил. Немножко постучал. Потом еще раз подтянул гайки, там снизу две, которые я уже показывал. И еще раз постучал. Ну и проверил, чтобы он так перекручивался. Генератор как натягивал. Как я говорил, вот здесь вот гайка. Снизу там. Видно будет, нет? Вот здесь вот тут вот щель есть. Туда засовываешь монтажку. И отжимаешь. Также немножко подтянул и еще отжал. И проверяешь ремень, чтобы он выкручивался. Ну, в принципе, все. Сейчас буду собирать. Ставить колесо, ставить защиту. И все. Может, кому будет полезно такое видео. У кого, может, есть такая машина. Что хрен видео найдешь на нее. Так, вот здесь еще что-то у меня тут. Подушка, походу. Тоже менять надо. Да, походу подушку надо менять. Но это потом. Это потом буду делать. Сейчас неохота. Я походу вывернула всю. Да, незадача. Ну ладно. Кому было полезно, ставьте лайк. Собираю машину, ставлю колесо. И все. На этом заканчиваю. Так, ну что, все собрал. Будем пробовать. Будет свистеть, не будет. В ролике дело и в ремнях. Сейчас проверим. Ну, ролик я прокрутил, проверил. Вроде не шатается. Нормально. Я имею в виду ролик натяжителя. Так, значит, поехали. Обычно, когда заводишь, там свист стоял. Ну, потом как бы пропадал. Блин, красота. Все, ничего не свистит. Все-таки, значит, это было дело в ремне. Кому было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Все работает. Вчера, кстати, у нас тут град был. Там у меня ролик есть. Сантиметра по 3 падали градины. И ничего не помяло вроде. Я вот коробок наложил. Вот эти вот коробки тут все пихал быстрее бегом. Ну ладно, всем пока.